Итак, всем привет. Как я обещал, мы в 12.30 в прямом эфире. Мы сейчас поговорим немного про институт управления в Харинаду и то, что там происходит. Если коротко, сейчас администрация Харинаду хочет сделать собрать своих инициативных студентов, которые есть лояльные к ним, и провести так называемые загальные сборы, которые по намеченному положению про сценские саморедования являются незаконными, поскольку у нас в Харинадове действует положение от 2016 года, в котором четко прописано, что все выборы у нас проводятся и загальные сборы через здесь конференцию. То есть выбираются делегаты, должен быть минимум один делегат от каждой академической группы. И вся квота, она определяется единственным самоуправлением на своем собрании. Этих документов в Харинаду нету, и сегодня какая-то шарашкина контора э, собирается это все проводить. Э, мы будем проводить весь прямую трансляцию, комментировать это, для того, чтобы вы могли ознакомиться с тем, что происходит на сегодняшний день в Харинаду. Насколько следили за моим фейсбуком, вчера вот э, кафедра права европейской интеграции, э, в частности... Э, Личкова Лариса Юрьевна нарушала права аспиранта, они его не оповестили наважным чином, что у него проводится юридический семинар, и когда он пришел сам и с нами как отличность, для того, чтобы мы просто посмотрели его присутствие на этом заседании, чтобы посмотреть, сколько прозрачно проходит вся процедура, Лариса Ильина Величка начала себя адекватно вести себя и была вызвана полиция. Нас пугали полиции, но нас, как вы видите, это не запугало, полиция не понимала, зачем она приехала, поскольку никакого порядка не было. Что у нас сейчас будет, я надеюсь, мы увидим, будем транслировать это все в прямом эфире. Поэтому оставайтесь с нами, через полчаса будет включение. Из интересного говорят, что сейчас усилили охрану и есть сильный пропускной пункт. То есть будут делать все возможное, чтобы не пустить общественность на сегодняшнее собрание студентов, на котором будут присутствовать не только студенты, но и администрация, и также некоторые преподаватели. Поэтому до скорых встреч, скоро встретимся, через несколько минут.